Доброго здоровья. Здравствуйте. А у меня пропущенный. Да, я вам звонила, просто у вас неизвестный номер. я вам звонила, потому что я с Анатолией Ефифановой хотела напомнить, что сегодня у нас выборы. Как вы знаете, если вы еще не ходили на свой избирательный участок, то вы пожалуйста, проголосуйте. А, а за кого надо голосовать сегодня? А кто куда кого выбирает сюда? Алло, вы пропадаете? Одним бланком кандидат народный, куда-то 157. А также идет бланки на партии разные, партии удары, Региона и так далее. Так за кого мне не надо проголосовать сегодня? Я не понял. Еще раз. Анатолия Епифанова. Я понял. Спасибо обязательно. Буду сегодня. Все. Удачно вам. Спасибо.